Меня зовут Олег Мартыненко, я глава правления ассоциации УМДПЛ. Расшифровывается это украинский монитор и дотримание прав людины в деятельности правоохранных органов. Я сегодня хотел бы обратить ваше внимание на то, что проблема соблюдения прав человека и в целом, как называется милиция законности в деятельности правоохранительных структур, она является весьма проблематичной. Если кто-то из вас знаком с исследованиями Харьковского института социальных исследований, то они зафиксировали на протяжении предыдущих двух лет потенциальное количество потерпевших от незаконного насилия в милиции порядка 680 тысяч человек, в прошлом году эта цифра достигла 800 тысяч человек, и по оценкам за 2011 год эта цифра приближается к миллиону, то есть она зашкалила за 900 тысяч человек. Против этой цифры Министерство внутренних дел, конечно, очень сильно. Так сказать, имеет свои контраргументы, поскольку действительно заявлений от 800 тысяч потерпевших граждан ни в милиции, ни в прокуратуре нет. Но это результаты социологических исследований, эта цифра всегда оценочная. И то, что социологи дают такой результат, это означает, что там существуют тоже свои математические методики расчета, это довольно серьезная процедура с ошибкой в 3-5%. Поэтому масштабы в Украине действительно такие ужасающие, и что хуже, эта тенденция идет на увеличение. Для того, чтобы как-то решить проблему соблюдения прав человека в правоохранительных органах и, в частности, в органах внутренних дел, наша организация решила опробировать такую форму общественного контроля, как общественный мониторинг. Общественный контроль, я напомню, это, в общем-то, довольно широкий спектр действий. Это и обращения, индивидуальные информационные запросы, и проведение общественной экспертизы, и общественные слушания, и в том числе и общественный мониторинг. И вот общественный мониторинг мы решили апробировать, потому что одна из, одна из наиболее таких мягких форм общественного контроля. Он предполагает, по сути дела, то, что делают и здесь ваши коллеги, снимая нас и фотографируя. Общественный мониторинг – это снимок сиюминутного положения дел, в данном случае в милиции. И для того, чтобы посмотреть... Какая наша милиция сегодня, что в ней хорошо и что плохо. Причем посмотреть не просто в загале общем, а посмотреть квалифицированно как профессионалы. Мы на протяжении полугода разрабатывали вот такую толстую книжку-учебник, где собраны все проблемные ситуации, в которые могут попасть гражданин при встрече с сотрудниками милиции, вы могли полистать перед началом эту книгу, учебник, и могли оценить, что тут существует много количественных и качественных параметров, критериев, по которым любой человек, который сталкивается с милицией, заходит в дежурную часть милиции, подходит к сотруднику ГАИ, может оценить, насколько профессионально и квалифицированно этот сотрудник действует. И обучив на протяжении а, предыдущих двух месяцев а, порядка 140 специально обученных мониторов, мы планируем провести такую кампанию. О том, как она будет проводиться, в чем она будет заключаться, расскажет исполнительный директор Вадим Пивоваров. Спасибо. Спасибо, Олег. Всем доброе утро. Спасибо за то, что пришли на нашу пресс-конференцию. Вот. И что хотела сказать. В том, что когда мы планировали обучить и набрать Мониторов, кто будет непосредственно участвовать в этой кампании, то акцент мы прежде всего хотели сделать на молодежи и на журналистах. Вот. Я объясню почему. По молодежи это одна из тех уязвимых групп, где чаще всего и происходят нарушения милиции, ну, прав человека в милиции. Вот. И журналисты нам также были интересны о том, что также находят и к ним обращаются люди, если происходят нарушения. Эти. Вот, но после того, когда мы объявили конкурс, то к нам на конкурс начали подаваться <coughs> с большинства ну, со всех регионов и все целевые группы, и это показало о то, том, что проблема касается всего населения. Дякую, Вадим. Доброго дня всім. Так, дійсно я представляю молодіжну громадську організацію, і дуже часто, вже ось декілька років, члени нашої організації дійсно стикаються з тим, що міліціонери, міліціянти, з якими ми можемо зустрітись на вулиці, дуже часто порушують. Права тих людей, з якими вони працюють, громадян, з громадян, яких, власне, вони мають захищати. Спочатку нам стало зрозуміло, що ми зможемо захистити себе тоді, коли будемо, власне, знати свої права. Але ми почали проводити просвітницькі різноманітні кампанії, але зрозуміло, що це дуже. Ну, діє трошечки, але дуже мало діє, Тому коли отримали інформацію про те, що буде проводитись така от всеукраїнська моніторингова кампанія, то наша організація долучилася до неї, і наші активісти тепер будуть брати участь в цій кампанії по всіх регіонах України.